Кадры словно из фильма про апокалипсис. Непроглядная пелена окутала поселок Таежный. В дыму уже не только частный сектор, но и пятиэтажки. Чистого неба, говорят местные, они уже и не помнят. От постоянного запаха гари кружится голова, кого-то мучает кашель. Вот стоит пятиэтажка, ее просто не видать. Если бы не огоньки в окошках, то не было бы ее видно. Все в дыму. Фактическая видимость 2-3 метра. Машинам тяжело передвигаться, людям тяжело дышать, также в помещениях и на улице. Вплоть до того, что дети жаловались лично мне, что болит горло при дыхании свежего воздуха. Едким дымом жители Таежного дышат вот уже почти месяц. Недалеко от поселка горят отходы лесопиления. Ветром все несет к людям, запах стоит уже и в домах. Тупики, жгут отходы. Кому-то деньги, кому-то дым. Дети закашливаются. Внук в школе говорит, дышать нечем было. Все кашляли от дыма. И так во всем поселке, где-то еще хуже. Через дорогу школа, которую тоже не видно. Жалобы в администрацию, говорят, местные не помогают. В декабре на место выезжали специалисты прокуратуры. Они вынесли представление директору предприятия, где горят отходы, и завели 2 административных дела. Но люди считают, что частникам проще выплачивать штрафы, чем избавляться от опилок другим способом. Явно поджигали, потому что вот следы, и видно след от канистры, как тащили. Канистру вот дальше. Видно, как прошел вдоль куч, там тоже вот поджог. В администрации Богучанского района говорят, ситуация в Таежном действительно была критической, но сейчас ее удалось стабилизировать. Площадь пожара значительно снизилась. Помог и ветер. Дым сейчас несет в противоположную от поселка сторону. Конечно, эта ситуация очень тяжелая. Людей можно понять, они совершенно справедливо предъявляют претензии. Но проблема в том, что такие свалки практически невозможно потушить. Площадь пожара, конечно, она значительно снизилась, потому что горит достаточно давно. И есть возможность применить технику, тяжелую технику, для того, чтобы, разгребая вот эти опилки, горбыль, ускорить выгорание вот этих остатков. Ситуация на контроле и в Роспотребнадзоре края. Специалисты практически ежедневно отбирают пробы воздуха. Правда, пока никаких существенных превышений не выявлено. Кроме того, прокуратура через суд намерена забрать участок у предпринимателя. Екатерина Любим, Енисей. Новости.